It ain't my fault. Сплю я обычно крепко, пушкой не разбудишь, как говорится, но в ту ночь я никак не мог уснуть. Столько дурацких мыслей в голову лезло, только и успевал их отгонять. Уснул уже ближе к 2 часам ночи, но поспать все равно не удалось. Меня разбудил стук в дверь. Я глянул на часы, было 3:15. Но кто может прийти в такое время? Ну, постучать немного и уйдут, подумал я. Притворюсь спящим или что меня дома нет. Но стук не прекращался. И это был не настоящий стук, который требовал немедленного открытия двери, а такой, будто кто-то просто стучал в дверь. Ему это понравилось, и он решил продолжить. Делать же больше нечего в 3 часа ночи. Невольно я начал прислушиваться и к этому стуку и заметил, что стучали всегда по 4 раза. А я все же решил посмотреть, кто там пришел. Сначала присел на кровать, чтобы послушать проснуться. Просидел так пару минут, и стук прекратился. Но я посидел еще какое-то время, а когда уже собрался ложиться и спать дальше, в дверь постучали снова. Меня это просто вывело из себя. Я встал и сразу же пошел к двери. Подойдя, я грозно так спросил: «Кто там?» Но в ответ тишина. Я спросил еще раз, но ответа так и не последовало. Тогда я посмотрел в глазок, но как назло, кто-то опять выкрутил лампочку в подъезде, и я ничего не увидел. А кому попало, я дверь не открываю. Со злости я стукнул кулаком по двери, развернулся и пошел спать. Лег в кровать, укрылся с головой одеялом и попытался заснуть. Вот только сон опять не шел. Я лежал и злился на того, кто стучал. А вскоре моя злость обернулась паническим страхом. Дело в том, что начали стучать снова, по 4 раза. Только на этот раз не во входную дверь, а в мою комнату.